Всем добрый день. Сегодня я хочу поделиться личным опытом, который я испытал на себе по теме эффекта Манделы. Это непосредственно личный мой опыт. Два случая, их там много, да, там чуть ли не сотни. Остальные я не помню, но вот есть два, которые я 100% уверен, что поменялась реальность. Либо реальность поменялась, либо нам память прошили. Итак, это первый, когда Хрущев стучит ботинком по трибуне. Почему я говорю, что я на 100% уверен? Вот. Кассета. Вот она, последняя песня Сэма Кука. Wonderful World. Эту кассету я смотрел больше 1000 раз. Это сборник рок-клипов, там Битлы, Роллинги, Пинк Флойд, The Who, Элвис и так далее. Я сам барабанщик, я под эту кассету занимался. То есть, ну и под другие. Но это, можно сказать, единственная кассета в то время. Я тогда в техникуме учился. Это был 97 год, я ее покупал. Такие клипы, ну, буквально, у меня единственная такая кассета была, можно сказать, что вот рок 60-х. Поэтому я ее заездил до дыр, можно сказать, занимался под нее, ну и там, знаю. И вот этот момент, где он стучит башмаком, я это точно помню. Потому что, когда доходил до этого момента, ну, я как бы останавливался барабанить, да, и, ну, смотрел и как бы это смеялся, всегда этот момент ждал. И отец тоже, он часто просил, как бы, когда они, ну, к ним в гости приходили, там кто-то бутылочку распить или там пивка попить. Я вообще в гараже занимался, а когда бати дома не было или он кто-то приходил, я дома занимался вот. И он тоже, ну, как-то, он тоже музыку любит, рок-н-ролл 60-х. И вот он просил частенько вот поставить этот клип, чтобы ему нравилось вот это, потому что там много политических деятелей показывают, тут все тут, ну, кроме Гитлера, все тут есть. Черчилли, там, Кеннеди, Сталин и так далее. И поэтому говорить, что это какая-то ложная память, как мне там пытались сказать, ну, ребят, если это ложная память, тогда что говорить о других воспоминаниях? Если это не единичный случай, да, памяти, это 1000 раз было просмотрено. И самому себе там внушить, что он башмаком стучал, это полный бред. Ну, то есть люди как бы, у них нет этого опыта, и они пытаются, как вот ученые, что-то объяснить, когда у тебя нет опыта и фактов, и начинают придумывать, это ложная память, ты сам себе внушил, это так психология работает, кто-то где-то сказал, повторил, ну как-то же надо объяснить, а иначе это ничем не объясняется. Вот они чушь там несут про эту ложную память. Есть, конечно, такой эффект ложной памяти, но нельзя же ему везде это приписывать. То есть, вот я сейчас вам скажу, да, вот вспомните свой самый лучший момент, там, не знаю, может, на рок-концерт какой-то ходили, или там у вас там первая любовь, или там семейные какие-то там. И вот я вам сейчас скажу, это ложная память. Что вы скажете? Да ты что, дурак, что ли, да? Поэтому какая-то ложная память, если 1000 раз этот эффект в памяти, и не только у меня. То есть это один из таких моментов, когда, ну, все, кто про эффект Манделы говорят, они его упоминают. Ну и там начинают, да, типа, вот на самом деле это не было, это было в какой-то там статье, придумали, а потом массово это так распространилось, что все помнят, что именно в видео он стучал. Что он, я помню этот момент, сейчас я включу, он прямо вот так вот, и кричит. Я говорю, я реально останавливался, вот, ну, под музыку барабанил, я останавливался, с улыбкой наблюдал. То есть ни о какой тут ложной памяти не может быть речи. Сейчас я включу этот момент. Вот. Сейчас. Вот тут вот, я точно помню, он ботинком стучал, ну не знаю. Тут это 100%. Потому что я... Ладно, проехали дальше. Следующий момент, это фильм «Место встречи изменить нельзя».
такая фраза там есть. Ну и рожа у тебя, Шарапов. Этот моментик, мы его в школе цитировали. Я это вот отлично помню, когда вот, ну, надо было, как сказать, над кем-то посмеяться, и, ну, я не знаю, там, кто-то не выспался опухший, или кто-то подстригся лысый, и обязательно вот все вот тут ходили, говорили, ну и рожа у тебя, Шарапов. Сейчас что мы смотрим? Там, ну и лицо у тебя, Владимир, Володя, вообще все другое. И как вот ребятишки, это некоторые объясняют, которые отвергают эффект Мандела, ну типа в фильме этого не было, это люди придумали сами. Не знаю, назовите мне такой пример, чтобы какая-то цитата фильма была придумана, а в фильме так не было, ее бы цитировали. Ну что это бред, а не объяснение. Это вот ученые, когда не могут объяснить, они говорят, пирамиды рабы строили, там, вот то же самое объяснение. Если у тебя нет опыта, ну, лучше, как говорится, не говори. Ну, хотя предполагать может что угодно, но это не здравомыслием, это не подтверждается, потому что миллионы людей помнят это в фильме именно. Не могло это там, что какой-то дядя Петя повторил, что ну и рожа Шарапов, а этого в фильме не было. И потом, как говорится, весь мир стал повторять за дядей Петей, да, там. Ну, так можно что угодно объяснить, чем угодно, вот такой вот чушь. Но факт в том, что вот эти некоторые фразы из фильмов, да, вот они ходят в народе, но потому что это хорошо актер сыграл, и сам смысл, как бы. Ну, главное, да, Высоцкий это сказал, потому что Высоцкий, все его любили. И поэтому эта фраза, она, как бы, я говорю, в школе она реально повторялась, и невозможно это, как говорится, подделать, придумать откуда там. Вот, ну и рожа у тебя, Шарапов. Нету этого сейчас, нигде, ни на кассете. Вот включал специально, видик брал, включил, нету там этого ботинка. Блять, ну был он там, извиняюсь за выражение. Был. Что по поводу других? Ну, насчет других я честно не помню. Да. Может так было или не так. Есть тоже моментом мультик, типа, ну чё, если чё, заходи ко мне в гости, волк с собакой, да, вот там мультфильм Папанов озвучивает. Сейчас там тоже по-другому, типа, ну если чё, заходи, вот это. Ну, да, было такое, я помню, сейчас там по-другому. Что там еще? Операция И, по-моему, фильм, да. В моем доме попрошу не выражаться. Когда Никулин там сказал, там тоже другое. Но это уже такой мел. Вот это самое мощное. Лично для меня это мой личный опыт. Здравомыслие. Там другое, там говорят, что вот в песне Queen другая концовка. Да, Queen я много слушал, ну, честно, я не прислушивался там. Потому что у них есть много версий. Есть студийные версии, репетиционные, живые концертники. И что там слышали. Или там про Гостю из будущего, да, там есть такое, то есть в фильме нету каких-то фраз, я уже сейчас не помню, я разбирал это, забыл, сейчас уже точно не помню, что-то там крылатые качели, там прекрасно далеко, я выбираю, ну короче какие-то слова, которые вот в фильме нету, а как бы мы их помним, сейчас нету, ну и как якобы предлагают, что вот есть версия, где эти слова есть. Но эта версия не в фильме, а там певица какая-то поет. Но мы-то помним не по певице, а вот по фильму. Поэтому, ну, тут как бы спорно, да. Тут может что-то как бы. А вот эти. Ну, там еще Звездные войны, говорит, там тоже вот те, кто фанаты, их тоже не обманешь, которые говорят, я твой отец, что-то Дарт Вейдер говорит, а сейчас там по-другому. То есть это не как бы не придумаешь. Вот. Ну, не все, да, не все почему-то, это, вот, некоторые не помнят просто, ну, они не помнят вот эти слова, ну, видать, я не знаю, может это не всех, вот, что это причина какая, вот как вот вообще можно объяснить, да хрен его знает. Ну, если вот так просто логически, это либо мир изменили, да, ну как изменили, это естественно там, то, что здесь могут заменить в кино, это одно дело, но когда на кассете это меняется, мне же никто не приходил, не переписывал, это либо всю матрицу поменяли как-то, ну, архитектора этой вселенной, либо нам память подменили, ну, либо какой-то сбой произошел, либо, типа, как там говорят, обнуление или
прошивка какая-то была, там перепрограммирование или как что-то, в общем, с миром сделали, и что вот это люди помнят одно, а сейчас другое. То есть, как говорят там, говорили, до 2012 года типа был коридор открытый по параллельным мирам, и мы могли как бы в них попадать в зависимости от того, где нам нужен больше, ну, лучший опыт для совершенствования. И типа, ну это тоже все, короче, никак не проверишь. И типа в 2012 году это закрылось. И вот мы просто помним другую реальность. А в ту реальность, в которую мы попали, тут немножко по-другому. Но это тоже, как бы, да, можно такими объяснениями, там, как ты это проверишь. Вот фильм есть «Темный город», по-моему. Сейчас. Короче, вот, да, «Темный город» фильм, где людям каждую ночь стирали память и загружали новую. И он, допустим, просыпался, и он думал, что он там милиционер, другой думал, что он сапожник, а до этого он играл другую роль. И потом это, ну, один человек как бы скрыл это все, и это, оказывается, там группа людей, как их жрецы называют, они просто, ну, такими технологиями обладали, они могли вот так над людьми как бы вот такие кино прокручивать. Ну, как бы интересный фильм со смыслом такой, да. Ну, есть же как бы известно, что делают лоботомию, то есть могут человеку стирать память. И с помощью гипноза могут ему как бы это что-то внушать. Есть даже там вот фильм «Маньчжурский кандидат», две версии, где вот человека просто под гипнозом говорят ему, что ты должен сделать то-то, то-то, если ты услышишь такое-то кодовое слово. И когда он это слышит кодовое слово, он погружается в гипноз и делает то, что ему... Как бы, то есть, ну, известно, что есть такие факты, что можно человеку обнулять память, стирать и загружать новую. Ну, как бы, если это возможно, кто-то зачем-то нам поменял память. Зачем это было сделано? Ну, гадать можно. Может, эксперименты какие-то проводят, может, сбой какой-то был, да. Может, реально какое-то обнуление было или перезагрузка какая-то была, и что ну какой-то сбой произошел, не почистили, и вот больше половины людей помнят другую реальность. Ну, да, может, какие-то коридоры времени, что ты был в другой параллельной реальности, они как бы типа веер миров, это называется, как в эффекте бабочки. И типа чем дальше ты отходишь от реальности, тем дальше реальность меняется. Если ты в соседнюю реальность попал или там чуть подальше, она практически все одинаково будет. А если там веер миров за несколько, там ну, вообще по-другому все может быть. Ну это тоже как бы объяснение. Ну это никак не проверишь. Это как бы из области как бы фантастических предположений. А что на самом деле, как это, ну, вот, только одно из двух, либо реально мир поменяли, матрицу, вот, неважно, сбой это был или реально вот эксперимент проводят, типа как люди отреагируют, как заметят или нет, ну, либо память подтерли, и что-то сбой был, то есть либо реальность, либо память. Ну, в принципе, это одно и то же, как бы. Если на то уже пошло, материя она едина, и как бы, все есть едино из одного, как бы, из одного источника созданное. Просто где-то разряженная материя типа радиоволн, приведения, а где-то плотная, ну как. Поэтому если они могут одно поменять, то почему бы это? Это просто не входит как бы в наши понятия, и поэтому для нас это кажется чем-то там. Просто мы это не владеем этой информацией, и поэтому нам это кажется дикостью, фантастикой. Возможно, да, мы какие-то подопытные, там, что над нами проводят. Но не просто там какие-то крысы, а как бы тоже нас обучают этим, как просто определенный этап. Это, не знаю, тут можно гадать. Ну, как бы мировые предания говорят, что это школа, а это наше место, это мы сюда попали из-за своих прошлых деяний. Что типа это Мрити Лока, наше место, тут невозможно быть счастливым, это место страданий, тут ты постоянно страдаешь от укусов насекомых, там, от голода, от болезней, то есть это специально ферма создана, чтобы ты тут страдал. С одной стороны пожинал плоды кармы, то что там где-то накормовал, с другой стороны, чтобы
ну, как уроки получать, как бы дух там свой закалять, там, опыт получать в этом материальном мире. И типа сюда стремятся воплотиться многие, потому что тут можно развиваться. А в других местах там типа только санатории. Ну, как бы вот такие версии есть, что вот наше место это некая вот такая кузница, где куют дух богов. И вот как бы она с параллелью совмещается, что это некая тюрьма, то что отбываешь тут наказание, то что где-то там заматериализовался, заземлился, не так пошел, истратил всю свою, как говорится, положительную карму, или как она там еще называется, шакти его. И вот обратно на землю. Там даже в Ведах описывается, что великие цари, мудрецы падали на землю в виде там чуть ли не мух, комаров, потому что исчерпывали всю свою благочестивую деятельность и слишком ее там надо было раньше возвращаться, они все, ну типа мы еще тут покайфуем, говорим, ну чем больше ты будешь кайфовать, тем худшее тело получишь. Ну и в итоге они там превращались чуть ли не в комаров там, ну потом естественно они опять как бы это наращивали свой потенциал и опять становились людьми, опять если духовно развивались, шли в высшие миры там, если, как говорится, падали, то в пекельные миры, как на очистку. Ну, это как бы вот ведические писания там говорят об этом. Ну, как бы все справедливо, да, не какой-то там вечный ад и рай, как в христианстве, да, ты там согрешил, там не так куда-то посмотрел, и все, тебя на вечные, как говорится, времена на сковородку к чертям или там на небеса к этим яблочки райские кушать и с этими с дивами там лежать. Вечность, вздумайте, какой-то какая, как сказать, ахинея и бессмыслица всю вечность. Что значит всю вечность? Ве... Ну это бред. Представь, все, вы попали в вечность в ад. А в чем смысл тогда? И все, до скончания веков вообще всю вечность будете в аду или в раю. Ну вообще это бессмыслица. А то, что ты наработал по ведам, карма, да, ты как бы потом ее просто, ну вот как вот ребенок сунул, допустим, палец в вентилятор, ему наказание за это пришло, иначе бы он дальше сунул и руку бы всю там ему оторвало, да, а он хоп, и карма ему сразу вернулась. То же самое какие-то действия отрицательные, положительные, когда вы кого-то там плохое делаете, потом с вами также сделают, чтобы вы на своей шкуре это испытали. И там никакой там, как говорится, козел отпущения за вас не умрет, и толку от этого не будет, что кто-то там за вас получил наказание или ваши грехи искупил. Ну это бред какой-то. Только сам ты можешь своими деяниями искупить своим отношением и на своей шкуре ты испытать то, что ты делал. Тогда ты осознаешь, каково это. А там же кто-то за тебя где-то, куда-то. Ну ладно, это я уже уехал далеко. Ну что еще сказать по этой эффекте Манделы? Ну, наверное, больше ничего. Как бы, я хотел поделиться этими двумя случаями. Больше как бы нету. Ну, в общем-то, раздались такие смешки. Все это подзадоривало Хрущева еще больше. По трибуне, когда он дальше вот слышал такого рода выступления, он стал колотить по столу кулаками, чтобы привлечь внимание председательства еще. Председательство тогда постоянно следит в Ирландии. И вдруг я увидел, что Громыко, такой косой, такой своей улыбочкой, тоже колотит кулаками по столу. Такого я Громыко никогда бы не видел. Это было самое, это вызвало у него самое большое удивление. Поведение Хрущева это было типично для него. А вот Громыко, чтобы так смотрел, Хрущев колотил кулаками, вдруг я увидел, что у него в руке башмак, который он снял со своей ноги. И он начал колотить этим башмаком по столу, за которым он сидел. Это, конечно, произвело абсолютный фурор. В зале начался шум. Но такова история жизни. До сих пор
у нас бытует версия о том, что он колотил ботинком по трибуне ООН. И ничего подобного. Он колотил ботинком, но по столу, за которым сидела он во главе советской делегации. Вот здесь он колотил. То есть не на трибуне, вот здесь, да, а вот за столом. Вот здесь. Вот личный переводчик советских партийно-государственных руководителей Хрущева и Брежнева. Суходрев говорит, что он стучал по столу. Ну, неважно, по столу, по трибуне, главное, факт этот есть. То есть его, это вот мнение как бы компетентного человека, да, вот личный опыт, это то, что мы помним, а это мнение компетентного человека. То есть вот все как бы. А вот известно это видео, вот оно, тут мы не видим Башмака. И нигде вообще нету, ни на одном видео. И даже с газет, говорит, исчезло. А вот это фото, которое там якобы подделка считается, которое вот якобы в газете, что это фотошоп. Ну то есть полностью вот исчезло. Как так вот? А люди помнят. А вот так вот.